И всем привет, вы на канале Game Show. Сегодня мы будем проходить метель. 3 глава. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем привет, пацаны, девчонки. Забыл еще поздороваться для всех. Именно. Короче, мы сейчас будем проходить метель. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки, если вам видео понравится. Ну и погнали. Подписывайтесь еще на канал Про Мастер. Он очень крутые видео снимает. Я думаю, он заслуживает подписки чьей-то. И почему-то у него было 13 подписчиков, стало 12. Вопрос, кто отписался? Он этим не задается вопросом. Так вот, ключик. Все. Мы, я надеюсь, быстро пройдем метель. Да. Ну, ждем. Что ты? Я, кстати, еще открыл скин доктора, ну и маску рыбака. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну, ждем, пока он идет. Пока что. Ну, кстати, надо будет знать оттуда. Ну, короче, нам еще хватает дел, чтобы пройти эту главу. Она не совсем короткая, как 4 и 1 глава. Она будет подлиннее, ее минут 30-20 проходить. И это немало времени. В смысле? А, это... Если вы хотите сказать, я не от того нашел ключ? Надеюсь, что-нибудь найдем. Блин. Она еще дает открывать и буду 1000 раз видеть. Ну, ждем. Пока что здесь. Я думал, мы от вот этой вот двери нашли ключ. А оказывается, от той. А мне еще потом опять его вызывать, потому что я зазвоню этой двери. Давай. Вот здесь вот стой. Или так. Нет, только попробуй ко мне подойти. Фу. Это, рыбак, тебя воняет. Погоди-ка. Что-то здесь. Знаете, честно, как будто бы это не маска. Как будто бы он реальный рыбак. В костюме доктора. Ну, кстати, я могу показать, где лежит маска зайца. Могу показать на 1 главе. Кто знает, кто знает. Кто знает, кто не знает, я не знаю. Это. Так, ну можно уже свалить. То он у нас спадет. Все. Ждем. Ну, короче, идем на изи. Мы, наверное, пройдем, я надеюсь, на изи эту 3 главу. Но он достал уже ко мне подходить, он будет миллиард лет ко мне идти. Вот так вот. А где он? Смотрите, я так встал. Так, погоди-ка. Эвка. Что-то здесь не так. Я под кровать. Все. Давай, вали, вали. Гони отсюда, что у него за тапочки. Они какие-то злые в красном. Наверное, дизайн такой. Он шедевр тапки купил. Просто. А, такой. Ага, это мне пригодится. Вот, Аня, давай. Пусть куканов не будет. Так, здесь же у нас ничего нет. Отличное место, чтобы спрятаться. Да. Так, блин. Надо что, короче, взять? Пойти назад в камеру и попробовать взять лампочку.
Это. Всё готово. Лампочка у нас имеется теперь. Так, уберем. Так, тоже лампочку поставить. А теперь так. Вот. Так, кассеты. Что здесь можно найти? Гаечный ключ. Интересно, что там лежит. Ключи забыты. Вот так вот делаем. Сейчас надо там все выключить, чтобы потом не выключать, а то будет очень много времени, когда мы будем монитор. Ты капкан? Нет, не капкан. А здесь капканов нету. Вот здесь только есть. А в траве нету капканов. Это хорошо. Короче, всем здорово. Мы сюда прошли. На халявчик. Здесь у нас ничего не будет. Так. Ну это все на потом. Так. Вот так делаем. Потом идем в камеру. Смотрим код. Штучки. 701. В нашем случае 701. В другом случае другой код. Ну, мы пишем 701. Смазка. А, смазка мне как раз таки понадобится. Так, делаем. Здесь я выключу свет? Да, выключу. Да, выключу. Берем швабру. Точнее, метлу. Открываем. Здесь у нас ничего нету. Да, быстро. Берем. Вот так делаем. Потом вот так вот раз. Блин. Теперь забираем. И повесим в камеру. Или я не успел, кстати. Ну, надо, короче, будет вынести вот эту дверь, там где. Вот так вот. Ну, что делаем? Ну, вроде бы я ничего не забыл. Свет я здесь выключил, самое главное. А, ну, в ту комнату пошел. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Ну, давай пока. Все. Нашел. Теперь нам его опять что-то вызывать. Так, еще нет. Да, я забыл. Вот эту штуку, ладно, сделаем потом. А хотя не, в принципе, ничего не забыл. Ребят, да, что ты здесь выключил. Там выключил, все. Вроде бы... Ничего такого не должно быть. Он сейчас пойдет вот в ту дверь. Братанчик, давай, смотри. Погоди-ка. Что-то Здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну, ждем, пока он идет. Почему вот его собака не кусает, а меня кусает?
По сути, мы сейчас по-быстрому... Но мы еще не скоро, наверное, пройдем. Хотя нет, мы почти скоро, кстати, пройдем. Скорее всего. Так, окей. Штопор. Возвращаем все места. Штопор нам пригодится для вот этой штучки. Вот так вот делаем. Можно не отходить. Ну, я отошел на всякий случай. Все. Берем рукояточку. Уходим. Уходим. Звук мы нам делаем. Так. Сейчас я вот так вот вытягиваю. Потом надо, короче, раздобыть магнит. Только сейчас нам надо это закрутить дело. Все. Теперь мы сразу выключили, правильно? Правильно, мы выключили. Сейчас я все проверю. Все, ок, погнали. Включаем. Нам еще, ну, мы почти уже близки к побегу отсюда. Блин, где ваза? Где ваза? А, вот она. Вот так вот. Забираемся. Походу все выключил. Надеюсь, он нас не споймает сейчас. А если он нас поймает, то больше жизни не будет. Здесь надо быть очень аккуратным. В первой главе там... Зачем я сюда вообще пошел? Ну ладно. Что думал, то что я сожрал его колбасу, что ли? Наверное. Ну смотрите, ну по идее там выключил свет, не должно ничего быть. И там тоже выключил, по идее. Ура, ура, все на месте. Все на месте, мы уже очень близки к побегу, и мы сейчас, считай, уже, наверное, сбежим. Да, мы уже, считай, сбегли от него. Вот он сейчас уходит. Вот так вот. Мы выходим на свободу. Бежим. Вот так вот делаем. Такую штуку. Запускаем магнит туда. Что там у нас есть ключ от чемодана, который вот там вот находится. Вот, ключик. Опускаем обратно. Чтобы маньяк, если что, там ничего не заметил. Заходим. Заходим. Короче. Так, где чемодан? Ой, чемодан. Идем к чемодану. Это точно ключ. Вот. У нас есть веревка, она нам очень понадобится. Так. Ну что? Нам осталось здесь просто выключить свет. Так, ну потом, по идее, мы были выключить свет. Но мы даже туда не заходили, чтобы выключать. Мы просто сейчас попытаемся свет. Моя нога! Вот так делаем. Вот так. И все, и мы считаем, уже сбегали. Нам осталось просто подождать. Остается. Да, мы уже очень близки к победе. К победе, да. И к побегу. А ну заткнись! Очень, кстати, хорошая время. Он бежит вот сюда. Поиграть в прятки!
Муж сюда же придет. А ну живо открывай дверь. Все, мы сбежали. И мы сбежали за 15 минут 27 секунд. Я надеюсь, если вам это видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите приятные комментарии. Ну и всем пока-пока!